привет! Сегодня на повестке дня замена шаровых. Взял две оригинальные, вот он код. Вот такие вот шаровые. Если не ошибаюсь, фирма Limfjorder. Но по оригинальному артикулу. Значит, снял колесо, вывернул руль. Следующая задача — открутить вот этот болт. Вытаскиваем, освобождаем рычаг вниз. Заодно можно проверить состояние дисков. Они должны быть подобающей толщины, не должно быть сильных борозд и ступеньки. Также можно сразу проверить состояние колодок. Смотрите, мужики, болт выбил. Теперь надо сюда вставить отвертку и немного расклинить. Вставить отвертку, пробить, расклинить. И потом можно спокойно выдергивать нижний рычаг из самого поворотного кулака. Сейчас самое сложное. Снимаешь? Значит, мужики, думал снять, не снимая рычага с машины. Доступ тут затруднительный. Все-таки решил открутить два болта, снять рычаг и нормально перепрессовать шаровую. Откручивается гайка здесь и болт. Так же самое с этой стороны. Гайка и болт. Болты на 18. Уже слышен стук. Есть люфт. Снял рычаг. Дальше снимаем стопорное кольцо. Вот она здесь находится. Потом подбираем оправку под нижнюю часть шаровой и выбиваем. Так, интересно, что там под пыльником. Кстати, шаровая даже очень неплохая еще. Ну, смазки довольно много. Что за фирма? Надписи, к сожалению, нет. Если не ошибаюсь, в прошлый раз я ставил полностью рычаг в сборе с шаровой фирмы Асам. Прошление 1000, по-моему, 30. Но уже стук начался. Все, в утиль. Дальше задача запрессовать новую шаровую.
Главное, не перепутайте сторону. Для этого прекрасно подойдет головка на 32. Бить по центральной части не нужно. Упор будем делать в торец. По факту будем бить по рычагу, подпирая шаровую снизу. Обращаю внимание, что в процессе забивки нужно тщательно регулировать зазор, то есть степень посадки. Обязательно, чтобы шаровая заходила равномерно по всей окружности. Вот шаровая заняла свое положение. До упора села на рычаг по всей окружности. В комплекте шло стопорное кольцо. Также устанавливаем на место. Итак, шаровая перепрессована. Дальше можно устанавливать в обратном порядке. Ставим рычаг через болты, вставляем шаровую в поворотный кулак, все как следует затягиваем. Кстати, да, забыл пояснить. Обратите внимание, шаровых на Логан есть несколько видов, старого и нового образца. Чем отличается? На новом образце, вернее, на старом образце идет вот такого рода шаровая с проточкой по всей окружности. На новой же шаровой идет только часть проточки, то есть проточка идет не полная, только под болт с одной стороны, вот так. Будьте внимательны при заказе запчасти. При замене будьте внимательны при забивке в поворотный кулак. Обязательно смотрите, где болт. Обязательно смотрите, чтобы отверстия под болт совпадали вот с этой прорезью. Потому что болт клинит эту шаровую вот таким вот образом. В эту прорезь попадает. Она защищает от выскальзывания шаровой из поворотного кулака. Это очень важно. Если вы не добьете, а болт пройдет сверху, у вас шаровая просто-напросто выскочит на скорости или на любой точке. Это очень опасно.